Привет. Здрасте. Ты чё? Чё ты обижаешься? Ты же сказал, приезжай. Ты надо мной издеваешься? Ты же пригласила меня. Ты надо мной издеваешься? Я был на вашей свадьбе. Должен быть на годовщине. Кто сказал, что ты можешь приехать на мою годовщину? Бэм. Кто сказал ему? Бэм мне разрешил. Сказал, давай вали сюда, и вот я здесь. Ты мучил меня последние 2 года. Нет, последние 10 лет. Я устраиваю этот праздник. Мы приезжаем сюда. И ты приглашаешь его, чтобы все испортить. Слушай, расслабься. Посмотри, башенка красивая, огонечки горят. Очень красиво. Он мой брат, кстати. Плевать, что он твой брат. Плевать, сосед, он твой друг или кто еще. Как такое вообще могло оказаться твоим братом?